Здравствуйте, мои дорогие телезрители! В эфире самая познавательная и развлекательная, а сегодня самая праздничная программа «Кашелопы», и я ее ведущая София Ахназарова. Почему самая праздничная? Потому что скоро самый большой и важный праздник – День Победы. Сегодня для вас приятные встречи, интересные сюрпризы, добрые песни. Мы пришли в школьный музей. Я очень волнуюсь. Здесь хранится столько вещей. Вещи необычные, военные. Ребята, мы находимся в музее. Музей посвящен событиям Великой Отечественной войны. Здесь вы увидите портрет Гнатенко Григория Ивановича. Наш музей носит имя этого героя. Это герой Советского Союза. Он жил последние годы своей жизни в Ильичевске. И когда вы выйдете на улицу 1 мая 10, вы на стене увидите памятную доску, на которой как раз и сообщается, что в этом доме жил Григорий Иванович. Сегодня у музея тоже волнительный день. К нему в гости пришел ветеран войны. Евгений Петрович, а какая она война? Война – это самое страшное слово, не только война. Война – это сильнейший, тяжелейший труд. Это бессонные ночи, холод и, бывает, голод. Не могут доставить пищу на передовую, а спать приходится в траншеях. Ну, поскольку я воевал, танкистом был, командиром взвода танков, то не подумайте, что это было легко на танке, что вот сели и поехали. Нет, танкистом быть – это очень тяжело и опасно. Часто бывает такое, что с боями двинулись вперед, а затем остановились. Остановились на какой период неизвестно, потому что враг не спит так же. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий, на берег крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий, на берег крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла.
Скажите, а что вы делали перед боем? Перед боем готовились, очень тщательно готовились. Во-первых, технику, танки проверяли, чтобы были заправлены. Масло смотрели, ходовую часть, гусеницы смотрели. Готовились полностью во всем. Не только запасные баки заливали топливом, потому что не знаем, как и когда смогут подвести нам топливо. Даже продовольствие, сухари нам выдавали, оружие готовили. Я, как командир, требовал, чтобы, скажем, радист настраивал радиостанцию, то есть связь вот с 4 танками, которые нам не подчинены. А я, конечно, на одном из танков связан обязательно с командиром роты танковой. И мы, всесторонне готовились. А вы знаете, что Великая Отечественная война длилась 1418 дней и ночей? Больше года наши войска вели оборонительные бои, а с конца 1942 года перешли в наступление. А знаете ли вы, что уже в первый день войны по радио прозвучала песня «Вставай, страна огромная»? Одесситы даже на войне проявляли смекалку, и обычные трактора переделывали в танки, а с присущим им юмором назвали их «на испуг». У солдата выходной, пуговицы в ряд, и ярче солнечного дня золотом горят. Часовые на посту, в городе весна, проводи нас до ворот. Товарищ старшина, идет солдат по городу, по незнакомой улице, и от улыбок девичьих вся улица светла. Не обижайтесь, девочки, но для солдата главное,
чтобы его далекая любимая ждала. Знаете, мой прадедушка тоже воевал. Его уже с нами нет, но есть песня о нем. Я ее посвящаю всем прадедушкам-ветеранам. Я на свете недавно живу и историю знаю по книжкам, но зато про большую войну я живые рассказы слышу. Есть на свете один человек, он всегда говорит мне правду, и в душе остается след, остается со мной мой прадед. Прадедушка, он всю прошел войну, от Волги до самого Берлина. Прадедушка, он защищал страну, он защищал жену свою и сына. Прадедушка, он жизнью рисковал, чтобы опять запели в небе птицы, и стало небо голубым, и смех не угасал, и чтобы мне на белый свет родиться, и чтобы мне на белый свет родиться. Я прадедушкой очень горжусь, мне пример его в жизни подмога, но из сердца не выкинуть грусть, трудной стала его дорога. У меня все еще впереди, и свой путь выбирать мне надо, но хочу я его пройти, как по жизни прошел мой прадед. Прадедушка, он всю прошел войну, от Волги до самого Берлина. Прадедушка, он защищал страну, он защищал жену свою и сына. Прадедушка, он жизнью рисковал, чтобы опять запели в небе птицы, и стало небо голубым, и смех не угасал, и чтобы мне на белый свет родиться, и чтобы мне на белый свет родиться. Он так рано ушел на войну, был как я, он военные годы, побывать довелось и в плену, и пройти сквозь огонь и воду. Он защитником Родины стал, хоть совсем еще был мальчишкой, и победу завоевал, и с победою к дому вышел. Прадедушка, он всю прошел войну, от Волги до самого Берлина. Прадедушка, он защищал страну, он защищал жену свою и сына. Прадедушка, он жизнью рисковал, чтобы опять запели в небе птицы, и стало небо голубым, и смех не угасал, и чтобы мне на белый свет родиться, и чтобы мне на белый свет родиться. День Победы – это не только салют и цветы, парад и весна. Это мир без войны, это свобода. Я вам желаю мира и счастья. До новых встреч. Пока!